Добрый день, дамы и господа. Мы рады приветствовать. Я почувствовал, что тут, может быть, что с этой передряги я могу не вернуться. Вместе солнце и такой мороз. Принято. Тяжело дышать. Ласка, ты меня слышишь? 133.9. Да, его спасение нам не представляется возможным. Мы все понимали, что в таком проекте шансы погибнуть есть. И много воздухоплавателей, которые не вернулись на Землю живыми. Я уже ощущаю, начинает падать. Приготовься к удару. Касание! Веревку, тяни веревку красную. Понимаете, ради этого стоит жизнь, стоит бороться, стоит доказывать. What's the secret? В чем секрет? Николай Чудотворец. Saint Nicholas help me. В эту крохотную церковь, недалеко от Москвы, Федор Конюхов приходит каждые выходные. Здесь его называют «Отец Федор», и не каждый узнает в этом улыбающемся священнике отважного путешественника, не раз рисковавшего жизнью ради новой вершины. Господь Бог на каждого человека при рождении указывает перстом. Это дает ему, по-нашему, можно сказать, судьбу, талант. Но не каждый человек следует этой судьбы или таланта. Если у меня есть талант путешествовать, а я 50 лет уже путешествую, значит, так Богу угодно. Темной южной ночью, при свете ярких прожекторов, на аэродроме городка Нортхэм на юго-западе Австралии команда Федора Конюхова начала наполнять гелием воздушный шар для установления нового мирового рекорда. Несмотря на ранний час, местные жители не могли пропустить такой момент. Дети кутаются в одеяло. В Австралии зима. Фантастического вида гигант, отсвечивая серебряными боками, поднимается в черное небо. Они открыли клапана, и пошел газ с таким очень сильным шумом, свистом. Заранее предупреждали местных фермеров, чтобы они убрали домашних животных, потому что они будут чувствовать себя неспокойно этой ночью. Люди работали в специальных наушниках, потому что гелий подается с большим таким напряжением, с большим свистом. Очень была шумная такая операция. Я сам первый. Это красота, видишь, такое. Ну, все, кто вот не проспал, видите, смотрит, такого никогда не увидит. Ракеты чаще запускают на Байконуре. Шар Федора Конюхова – шедевр инженерной мысли. Гигантская конструкция высотой с 20-этажный дом, обычный в 3 раза меньше. Шар комбинированный, то есть сочетающий в себе 2 аэростата – тепловой и газовый. Такая конструкция называется «Розье» по имени французского изобретателя. В центре шара огромная сфера, наполненная гелием. Нагреваясь на солнце, он поднимает шар вверх. Ниже – пространство для горячего воздуха, которые разогревают 6 газовых горелок. Они работают ночью, когда подъемной силы гелия не хватает для поддержания 10-тонной конструкции в воздухе. Вершину шара венчает еще одна небольшая сфера, тоже заполненная гелием, отчего весь шар приобретает характерную ромбовидную форму. Но только благодаря этой конструкции и возможен столь долгий перелет. Снаружи по периметру гондола плотно завешена 2 рядами баллонов с пропаном, 35 штук по 150 килограммов каждый. Задача на старте ювелирная – уравновесить конструкцию таким образом, чтобы за счет подъемной силы гелия шар находился словно в невесомости. Ждем, когда гондола оторвется от земли и начнет свободно двигаться. Тогда мы начнем загружать мешки с песком, балласт. Среди зрителей жена Конюхова стоит в стороне, волнуется. Федор улучшает момент и ведет ее показать то, к чему шел несколько лет.
Воздушный шар, на котором всего через несколько часов он перенесется на тысячи километров от нее. Быть может, навсегда. Мы видели, что вас Федор подвел, показался, Да. впечатлило. Да, очень впечатлило. Я так скажу, что это действительно космос, и это что-то такое уже запредельно нереальное, фантастическое, но и одновременно тревожное. Но как Федор говорит, я от тебя жду, что ты будешь верить и ждать. Вот стараюсь, волнуюсь, не могу привыкнуть. А так, конечно, буду верить и ждать. Федор, подтверждаю, взлет чистый, продолжай набирать высоту, не теряй темпа. Слышу вас, у меня все хорошо. И когда я залез в гондолу, я почувствовал, что тут присутствует то, кого я ожидал. Что дедушка Николай, как я всегда говорю, он рядом со мной, не только в иконах. И я уже не стал больше выходить с воздушного шара. Я не попрощался и с близкими, а так. Я уже остался. Федор, как обстановка, Хорошо, Оскар, я уже поднялся 3000. Старт 6 раз переносили из-за непогоды. Нужны были идеальные условия. Каждый день в штаб экспедиции приходил подробный прогноз на ближайшие дни с указанием температуры воздуха, силы и направления ветра на разных высотах. Самая главная причина, что мало света. Здесь много света, здесь еще лучше идти по экватору. Но ветер слабее и грозы. Впрочем, по прогнозам синоптиков, облететь вокруг света, ни разу не столкнувшись с грозовым фронтом, невозможно. И Конюхов не станет исключением. Но пока он поглощен подготовкой к полету. Загружает в гондолу продукты, рассчитанные на 15 дней. А что это у нас, Федор, пакетах? Это продукты, но я не знаю, как я буду кушать. Я все время буду в кислородной маске. И с первого дня, видишь, погода такая, мне надо на 7000 шаг и выше идти. А там уже практически кушать не будешь. Ну, как-то надо взять, правильно? Вот это у нас, например, йогурт с мюслями, значит, сублимированный. Это у нас куриный суп с лапшой. Сюда поступает теплый воздух, кабина отапливается, и за счет этого воздуха нагревается вот этот пакет с едой. Есть какие сейчас чувства, ощущения-то? Ну, как ощущения, как и чувства не передашь. Ни словами, ни глазами. Высота 7850 метров. Скорость 140 километров в час. Температура за бортом минус 15. Погода не особенно хорошая. Внизу тучи, вверху, я иду между ними. Это плохо, чем солнечные батареи у меня разрядились. Да деле сейчас тянуть будет плохо. Поднявшись в первый же день на высоту 7 километров, Федор Конюхов уже не спускался ниже. За бортом минус 15, в кабине плюс 10. Снаружи абсолютная тишина, нарушаемая только шумом работающих горелок. Тяжело дышать. Работать приходится в кислородной маске. Все 11 дней полета Федор Конюхов не снимал ее. На высоте более 5000 метров находиться без кислородной поддержки смертельно опасно. С каждым вдохом на 5000 организм получает в 2 раза меньше кислорода. Соответственно, включается каскад реакции, он начинает глубже, чаще дышать. Увеличивается пульс, чаще бьется сердце. Бывает, повышается давление. Краснеет лицо. Поэтому без кислородной поддержки выше 9000 просто человек однозначно теряет сознание. Для того, чтобы на Земле смоделировать те условия, в которых Федор Конюхов находился в воздухе, мы отправились в Центр подготовки военных летчиков. В этой барокамере они проходят обследование на переносимость высоты. Перед началом эксперимента необходимая формальность. Я подписываю документ о том, что осознаю возможный риск для жизни. После чего на теле закрепляют электроды, чтобы постоянно отслеживать пульс и давление. Теперь можно начинать подъем.
Все, дверь закрыли, в камере полная тишина. Слышно только, как работают насосы, которые начинают откачивать воздух. Как слышно меня? Слышно хорошо. Начинает немножко закладывать уши. Вот здесь я вижу два прибора у нас. Один прибор показывает, с какой скоростью мы поднимаемся. То есть фактически это подъем получается не виртуальный, а настоящий, поскольку приборы считывают давление в камере. Так, вот мы приближаемся к отметке. Я вижу на высотометре к отметке приближаемся в 2 километра. Это, в общем, высота, на которой обычно катаются на горных лыжах. То есть, в общем, весьма комфортно. Большинство людей переносит эту высоту, хотя уши продолжают закладывать, поскольку мы поднимаемся с скоростью 10-15 метров в секунду. Но вот и сейчас мы приближаемся к отметке уже в 3 километра. То есть, в общем, это отметка, на которой в горах постоянно лежит снег. Нахожусь я здесь в камере, естественно, не один. Со мной здесь находится и оператор. Поэтому, если плохо станет кому-то из нас, мы должны оказать помощь. Либо я оператору, либо оператор мне, если, соответственно, кто-то из нас потеряет сознание. Особенность подъема на воздушном шаре или на самолете, в отличие от подъемов, например, альпинистов, состоит в том, что альпинисты проходят так называемую акклиматизацию. То есть поднимаются на 3000 метров, спускаются на 2, отдыхают, потом на 4, отдыхают на 3 и так далее и тому подобное. На воздушном шаре у Федора Конюхова не было такой возможности. Ну а мы приближаемся к нашей цели. Отметка в 5000 метров. Да, эта высота уже приближается к высоте Эльбруса. Чувствуется некоторое головокружение. Вот только что мы заметили, что одна из камер, которые записывают здесь происходящее в барокамере, у нас перестала работать. Вероятно, она не выдержала перепадов давления. Пошла уже 15-я минута пребывания на высоте чуть более 5000 метров. Это высота примерно Эльбруса. Большинство людей находится... Нет, не могу говорить, начинаю себя плохо чувствовать. Извините. Я включил подачу кислорода. Манометр показывает, что давление есть, кислород Началось идет. Головокружение. Мне трудно себе представить, как пилот, или в данном случае Федор Конюхов, ощущался на высоте 7000 метров, 8000 метров. Так, у нас высота 5700. Сработала у нас звуковая световая сигнализация. Дальше подъем нельзя делать. Спускаемся вниз. 5000 считается физиологической переносимостью человека. То есть любой взрослый человек, если он здоров, у него нет заболеваний сердечно-сосудистой, дыхательной системы или каких-то еще моментов, на 9000 время нахождения в сознании без кислорода оценивается буквально несколькими секундами, может быть до 10 секунд. А если мы берем высоты 10-11, то там уже вообще все эти интервалы секундами можно оценивать. Все, прилетели. Ну вот вы снова на земле. Исследование спасибо, с возвращением нас. Как ощущение, как самочувствие? В общем, хорошее. Если мне было не очень хорошо на 5000 метрах, то на 8, на 9, скорее всего, я чувствовал себя гораздо бы хуже. Возможно, вы бы себя уже не чувствовали, да? Вы бы находились в бессознательном состоянии. Ну вот, очевидно, совершенно я не готов для такого полета. Я человек здоровый, но не подготовленный. И трудно себе представить, как Федор Конюхов ощущался на высоте 8000, даже 11000 метров и находился на этой отметке фактически 2 недели. Как у тебя дела? пилотной галактики. Это может, Федор, турбулентность. Ты находишься сейчас в зоне турбулентности. Федор, ну смотри, попробуй спуститься на 100 метров ниже, но ниже 7000 не уходи, потому что потеряем скорость в ветре. Первое испытание стало полной неожиданностью. Ведь при обычном полете на воздушном шаре ветер не ощущается. Шар движется вместе с ним. На этих кадрах хорошо видно, шар вроде стоит на месте. Но на самом деле, вот пилот переносит камеру внутрь, его скорость составляет 78 км в час. При высоте 23,5 тысячи футов, чуть выше 7000 метров. Но так бывает не всегда. На высоте, где обычно летают самолеты, нередко возникает турбулентность, совершенно безопасная для авиалайнеров и несущая смертельную угрозу воздушному шару.
Наша планета на разных высотах опутана сетью воздушных потоков разной скорости и направления. Но для кругосветного путешествия на воздушном шаре особенно важны так называемые струйные течения, возникающие на высоте около 10 километров. Здесь ветер дует со скоростью от 100 до 400 километров в час, постоянно с запада на восток. Именно поэтому перелет, например, из Нью-Йорка в Москву занимает на 1,5 часа меньше, чем в обратную сторону. Помогает ветер. Эти потоки еще сравнивают с воздушными реками. Ширина течения может достигать сотни километров, но толщина потока всего несколько тысяч метров. Поэтому, чтобы сменить направление, иногда шару достаточно лишь немного спуститься и... Предположим, это воздушный шар, оболочка и гондола. Высота шара примерно 50 метров. Если ветер вверху и внизу одинаковой скорости и направления, то шар движется прямо. Но если по какой-либо причине скорость или направление ветра разные, то шар может быть опрокинут, может начать раскачиваться. Это очень опасно. Федор Конюхов с первых дней в Австралии вызвал неподдельный интерес среди местных жителей. Одни просто приезжали посмотреть на загадочного русского, который решился на отчаянный, невероятный поступок. Посмотри, посмотри, что там. Этот шар скоро полетит вокруг Земли. Не понимаешь, да? Ну ничего, вот взлетит и увидишь. Это невероятно. Я с нетерпением жду старта. Другие принимали деятельное участие в подготовке к полету. Несколько десятков человек вызвались безвозмездно помочь в раскладке гигантской оболочки воздушного шара. Дорогие друзья, еще раз напоминаю, материал шара очень хрупкий. Оболочка собирается словно конструктор. Обращаться с ней нужно крайне осторожно. И, к сожалению, она очень тяжелая. Вес только ткани составил 1 тонну 600 килограммов. Очень тяжелый материал. И чтобы подготовить шар к полету, мы работали с утра, весь день и даже ночью. Только на следующее утро шар готов был к взлету. Его пришлось собирать по частям. Газовая сфера, разумеется, изготовлена из цельного куска материала, без швов. Затем оболочка для подогретого воздуха, верхняя газовая оболочка, а потом теплоизоляционный материал, который накрывает весь шар целиком. Всего у нас было 8 упаковок. Чем еще этот ветер плох для нас? Тем, что он сегодня дует по прогнозу через поле. Нам нужно раскладывать А нам необходимо раскладывать шар по ветру, иначе его понесет на взлетную полосу. Приходилось переживать очень сильно, потому что процесс контролировать сложно. Поэтому все, что мы делали, это был такой эксперимент. Высота 8500, скорость 128 км в час, температура за бортом минус 24. Ужас, ужас. Минус 15 в каюте. Назывался баллон с этим, с топливом для печки. Внутри или снаружи? Снаружи. Первая серьезная проблема у Федора Конюхова возникла, когда шар преодолел почти половину пути. Вышла из строя печка. Баллон с газом взорвался прямо в воздухе. Температура в кабине начала падать. Замерзла питьевая вода. Пилоту пришлось надеть на себя самую теплую одежду. О приготовлении горячей пищи пришлось забыть. Ты сам не пострадал, Федор? Это ничего не справляется, плохо, что замерзает вода. Я сейчас и грею, там чайник, я когда я выхожу, открываю, потом меня эти кислороды показывают, начинают писать, что углекислый газ, пропан же гореть, там же, понимаете, горелки гудят так, сколько сразу вылетает. Но пропан не весь сгорает, а он же тяжелее, и он опускается вниз. И, соответственно, все опускается в кабине на дне. Там стояли датчики, и они все пи-пи, что полная кабина пропана, надо его проветривать.
Уникальные кадры, снятые на высоте 9000 метров. Завораживающая красота. На горизонте гора Аконкагуа, высочайшая вершина западного полушария. Внизу Анды. На такую высоту уже не залетают птицы, встречаются только пассажирские лайнеры. Вот редкая фотография. Кому-то посчастливилось сфотографировать шар Конюхова из иллюминатора самолета. Но самому путешественнику не до съемок. Как раз на Чили я чуть не упал, в Чили чуть сознание не потерял, я только вылетаю, я увидел Аконкагуа, и в это время замерзает кислород. На такой высоте ты моментально потеряешь сознание, если не будет кислорода. Темнеет в глазах, и все, говорится, фиолетовые круги, все. И когда этот основной кислород у меня замерз, и я начал терять сознание, я сразу эту маску сорвал, то одел другую, переключил на обычный баллон. Федора было буквально несколько минут, чтобы выйти из гондолы, добраться до кислородного баллона на высоте 8000 метров и вручную стравить давление. Если бы он этого не сделал, то баллон бы просто разорвало. Шар Федора Конюхова шили в Англии, на самой известной в мире фабрике аэростатов в городе Бристоль. На его создание ушло больше года. Ручная работа и самые современные технологии. Ткань должна быть легкой, прочной и в то же время обладать свойствами термоса, чтобы как можно дольше сохранять тепло нагретого газа. Гондола отлита из углепластика. Она абсолютно герметична и рассчитана на то, чтобы в случае посадки на воду в течение по меньшей мере недели выдерживать даже самый сильный шторм. Попасть в гондолу можно одним единственным способом – через люк, который одновременно является и окном. Высота гондолы, как вы видите, чуть ниже моего роста. Ширина с легкостью можно коснуться руками обеих стен, не сходя с места. Длина чуть больше. Вся гондола буквально напичкана сложнейшей аппаратурой. Здесь установлено всего около 30 приборов. То есть оснащенность гондолы ничуть не хуже, чем любого пассажирского авиалайнера. Из-за особенности, которая заключается в том, что нету окон, Федору Конюхову фактически все 11 дней пришлось лететь то, что называется, по приборам. Здесь же предусмотрено и место для сна. Ширина этой койки примерно как в железнодорожном вагоне. Длина, ну вот я чувствую себя здесь вполне комфортно. И главное, что в таких условиях фактически добровольного заточения Федор Конюхов и провел все 11 дней. Ты должен видеть все время в люке это солнце днем, а ночью звезды. Если ты не будешь видеть, значит ты падаешь, потому что я буду идти все время выше облаков. Федор признается, что еще с детства, когда читал Жюля Верна, мечтал о полете на воздушном шаре. Но даже фантазии известного писателя не хватило на то, чтобы задумать кругосветный полет. Хотя воздушный шар считается одним из древнейших средств передвижения. С момента изобретения 230 лет назад воздушный шар практически не изменился. Идея использовать энергию нагретого воздуха пришла в голову братьям Монгольфье в конце 18 века. В 1783 году они впервые подняли в воздух матерчатый шар, наполненный горячим дымом. Первыми пассажирами стали утка, петух и овца, а в качестве топлива использовалась сырая солома. В том же году был запатентован и газовый шар, наполненный легким, но взрывоопасным водородом. А потом изобретатель Пилятер де Розье, тоже француз, решил объединить две, казалось бы, несовместимые системы в одном аэростате и создал комбинированный водородно-тепловой шар. Розье погиб при попытке перелететь Ла-Манш в 1785 году. Но с тех пор такие аэростаты называют его именем. Программы «Время». Не понимаю, что же она в вас нашла? 200 лет никто не решался повторить подвиг Розье, пока не придумали водород заменить гелием. И тогда комбинированный шар обрел второе рождение. В 90-м году англичанин Дон Кэмерон, тот самый, который теперь занимается созданием аэростатов, в том числе и шара Конюхова, вместе с советским пилотом Геннадием Опариным осуществил перелет из Британии в СССР. Их приземление в 100 километрах от Риги вызвало настоящий переполох в латвийском руководстве. Когда мы приземлились, там была семья фермеров. Они были очень добры к нам. Пригласили к себе домой и разместили на ночлег. Но в 3 часа ночи нас разбудил ужасный шум.
Приехало огромное количество народу, потому что когда наш шар исчез с радаров, в Риге подумали, что мы разбились, и прислали специалистов, чтобы собирать обломки. Облететь вокруг Земли на воздушном шаре была последняя мечта уходящего 20 века. Никто до этого ни разу не совершил кругосветный полет на шаре. Это было просто невозможно до появления GPS. Ведь без навигации нельзя определить направление в облаках. И только в 90-х стало возможным снабдить воздушный шар спутниковой навигационной системой. И тогда каждый из нас подумал: я хочу попробовать. Бертран Пикар – продолжатель целой династии первооткрывателей. Его дед в 1931 году первым в мире поднялся на водородном шаре в стратосферу. Отец спустился в Марианскую впадину на батискафе собственной конструкции, поэтому и сын не мог остаться в стороне. Идея облететь на шаре вокруг Земли в 90-х годах словно витала в воздухе и будоражила воображение самых отчаянных авантюристов. Британский миллионер Ричард Брэнсон первым решил замахнуться на кругосветный полет, за что его негласно считают главным зачинщиком кругосветной лихорадки. Для меня все началось как бизнес. Я хотел продвинуть на рынке свою компанию, и нужно было сообщить людям о нашем существовании. Поэтому для начала мы попытались пересечь Атлантический океан на лодке и побить рекорд скорости на воде. Правда, нам это удалось только со второй попытки. Первая лодка утонула. А потом мы подумали, что никто не перелетел Атлантику на воздушном шаре. 5 человек пытались. Нет, 6 пытались, 5 разбились. Это было невероятно сложное путешествие, но нам удалось установить рекорд трансатлантического перелета. Рискованный проект едва не стоил Брэнсону жизни. Шар упал в воду у побережья Англии. Пилоты, а их было 2, были спасены вертолетом береговой охраны. Но от своей мечты миллионер не отказался. В 91-м он пересек Тихий океан, а следом предпринял 5 попыток облететь вокруг Земли. Но все напрасно. Ты сейчас не шутишь? Извините? Нет, не шучу. Ваш шар действительно сорвало с якорей и унесло ветром. Пока. Это было забавно. В то время нашим самым заклятым конкурентом была British Airways. Они пытались выдавить нас из бизнеса. Но в тот раз все произошло совершенно случайно. Мы надували шар на краю летного поля. И вот надо же, в тот самый момент пилот British Airways захотел показать пассажирам наш аэростат. Он развернул самолет, и потоком горячего воздуха из турбин просто сорвало наш шар, и его унесло в небо. Однако начатую Брэнсоном гонку выиграл Бертран Пикар. В 1999 году с 3-й попытки в паре со 2-м пилотом он сумел облететь Землю. На это потребовалось 19 дней, то есть почти в 2 раза больше, чем Федору Конюхову. Правда, и маршрут был проложен по большему радиусу – из Швейцарии в Египет. Воздушный шар мне нравится тем, что для смены направления нужно поменять высоту. В жизни все точно так же. Мы часто становимся заложниками положения, своих собственных мыслей. И нужно сменить высоту, чтобы отыскать новое направление мысли, новые решения и ответы, которые приведут нас к новым вершинам. А для этого необходимо сбросить балласт, как на воздушном шаре. Только в жизни балласт — это наши убеждения, привычки, верования. Когда выбросишь все это за борт, ты становишься свободен и можешь думать о разных направлениях, изобретать, исследовать, а может даже создать лучший мир. Успех швейцарца не давал покоя американскому бизнесмену Стиву Фоссету. Несколько раз он пытался в одиночку побить рекорд Пикара, пробуя разные маршруты. Стартовал из США, Аргентины, Австралии. В 1998 году во время одной из попыток он даже вынужден был сесть на поле в Краснодарском крае. Удача улыбнулась только с 5-го раза, когда Фоссет избрал в качестве стартовой площадки австралийский городок Нортхэм. Тот самый, откуда 14 лет спустя в свое путешествие отправился Федор Конюхов. Высота 10500, скорость 210 км в час,
Температура за бортом минус 40. Температура продолжает падать. В кабине уже минус 20. Но главная опасность не в этом. Минус 45 за бортом для воздушного шара как смертный приговор. Пропан в баллонах перестает кипеть и испаряться. Соответственно, не могут работать горелки. Сегодня очень холодная ночь. Сегодня минус 44 градуса. Замерзли несколько горелок. А за счет того, что шар попадал в эти вот перепады ветра, задуло на пламя на нескольких горелках. Как только пламя ушло, они сразу покрылись льдом, и повторно их запустить уже не получилось. Обледенели не только горелки. Льдом начала покрываться оболочка шара, что создало по-настоящему критическую ситуацию, поскольку из-за обледенения вес конструкции увеличился на несколько тонн. Шар начал медленно опускаться вниз. Я взял, чтобы не смущало, выкинул парашют мой, и чтобы вес избавить. Потому что я знал, что если шар начнет падать, я же не могу просто взять и выпрыгнуть. Я должен до конца искать причины, почему там все горелки не работают. Значит, устранить неполадки. Горелки во льду? Да, Федор, смотри, там у горелок внизу есть маленькие дырочки. Их надо прочистить, чтобы туда попадал воздух. Эти дырочки забиты льдом сейчас. Пока туда воздух не будет попадать, не будет подсоса кислорода. Но как только шар опустился до отметки 7, а потом и 6 тысяч метров, лед начал таять. Сперва капля по капле, а потом целый ливень обрушился на гондолу. Казалось, люк не выдержит такого напора воды. Когда сейчас невозможно выйти на улицу. Тонна сходит с него. Я закрылся, вода просто не все заливает. Боюсь, что горелки зальет. Но главная проблема устранена. Горелки очистились ото льда, и шар стал медленно набирать высоту, о чем Федор Конюхов сообщил во время очередного сеанса связи. Но в ответ услышал страшный прогноз. Я получил звонок от метеоролога нашего бельгийского, который сказал, что ребята, у меня для вас плохие новости. Впереди огромный циклон, который движется в сторону Австралии со скоростью 30-40 км в час. И очень высокие, облака очень высокие. Впереди появились похожие на башни облака. Внутри этих облаков есть восходящие потоки воздуха и нисходящие, которые сопровождаются осадками. Когда у вас разные воздушные массы, которые движутся, создается турбулентность. Потому что скорость ветра здесь и здесь разные. Если шар попадет внутрь такого облака, он начинает раскачиваться. Для пилота это некомфортно, и шар может быть поврежден, если турбулентность достаточно сильная. Помимо этого, если шар попадет в зону нисходящего воздуха, его просто может засосать туда и сбросить в море. Высота 8700, скорость 170 километров, температура за бортом минус 25. В штабе Федора Конюхова повисла гнетущая тишина. Столкновение с грозовым фронтом неизбежно. Ситуация кажется безвыходной. Ни одно из предлагаемых решений не гарантировало спасения. Грозовой фронт можно попытаться перелететь, но облака встали плотной стеной на высоту более 12 километров, недостижимый рубеж для воздушного шара. Можно опуститься к поверхности океана, покинув зону высотных струйных течений и тем самым сбросить скорость и следовать за грозовым фронтом. Но циклон движется со скоростью 50 километров в час, а до Австралии еще больше 10 тысяч километров. У Конюхова просто не хватило бы топлива, чтобы лететь еще неделю. Идти прямо на грозу – верная гибель. Попадание молнии шар не выдержит. В штабе Конюхова начали готовиться к худшему. Федор принял решение подать сигнал СОС. Мы должны проинформировать австралийские власти об аварийной ситуации, в которой оказался шар. Он не верит, что выживет. Говорит, молнии повсюду и бьют совсем близко с шаром. Его несет на грозовые тучи. Он активирует аварийный маяк, чтобы, по крайней мере, мы знали, где искать обломки шара. Судя по всему, столкновение с грозовым фронтом неизбежно. Нет, он пока еще в воздухе, поэтому в данный момент высылать поисковую группу еще рано. Да, его спасение нам не представляется возможным.
Когда я подошел, мне передают, что постарайся перелететь через вот этот грозовой фронт. И я начал ночью, работать горелками, и все 6 горелок работают, они аж красные, металл. Я уже передаю, что не расплавятся у меня горелки. А я только могу подняться на 10 500, 10 километров 500 метров. Почему? Он обледенел, тяжелый, и он не может выше подняться. Он говорит, что смотрите там за моими координатами, возможно, они начнут резко меняться, в том числе и высота. Мы понимаем, что шар падает. Он сказал, что прости, но в этот раз, наверное, у нас не получится. Поэтому я и вышел на улицу, потому что это у нас не получится. Ни у него и ни у меня, это у нас. Фактически он мне сказал, что да, я в этот раз, скорее всего, уже не вернусь на землю. Я почувствовал, что тут, может быть, что с этой передряги я могу не вернуться. И я подошел очень близко, они уже все гудят, знаете, как ад. Я не видел настоящего ада, но нашего, как горят тучи, вот эти молниями, то я думаю, что, наверное, такой же ад, как и в том мире, с которым я столкнулся, да, по своим грехам. В штабе команды Конюхова время словно замерло. В комнате гробовая тишина. Все взгляды прикованы к точке на карте, такой маленькой, на бескрайнем фоне Индийского океана, в так называемой зоне недоступности. Любой спасательной экспедиции понадобится не меньше недели, чтобы добраться сюда. Ему надо подняться выше. Он может сбросить балласт? Он уже все, что мог, выбросил. А пустые баллоны? Даже запас питьевой воды. Он теперь просто старается выжить во что бы то ни стало, не думая о будущем. Конечно, мне было страшно в первую очередь за него, потому что я понимал, что он находится на высоте 10 километров в подвешенном состоянии на 4 трассах стальных. И находится во власти ветра и стихии. За 10 минут на 100 метров набрал. Сейчас предупреждаюсь и да, его вынесет потом. Главное, чтобы его вынесло из этого фронта. Меня понесло туда. И вот между тучами, как раз, говорится, просвет, и он меня просто вынесло. Хотя я думал, что я когда зайду, меня или эта туча притянет к себе. Через полчаса позвонил Федор и сказал, что вот между этими двумя мощными грозовыми облаками образовался маленький просвет. Я, говорит, туда каким-то чудом залетел. И, говорит, за мной грозовые ворота захлопнулись. И я оказался на чистом небе. С Божьей помощью, вот как раз между тучами я прошел, и когда все они начали отдаляться, гром уходит, разряды, и, соответственно, стало тихо. Однако эта тишина была пугающей. Шар теперь двигался не на восток, в сторону Австралии, а к Антарктиде. С каждой минутой путешественника относило все дальше и дальше на юг. Температура за бортом падала все ниже. Я слышу. Я понял. Темно и снег, я понял. Но это сейчас еще надо чуть-чуть продержаться. Там будет все лучше и лучше, Федор. Я понял, мороз 55, я понял. Я был уверен в том, что ветер повернет на север. Я знал, что Федор обеспокоен тем, что шар движется на юг. Я до сих пор храню нашу переписку. Я пытался успокоить как его самого, так и его команду. Я говорил, я абсолютно уверен, что шар повернет на север. Ребята, это самая сложная часть пути. Я знаю, что делаю. Пожалуйста, не сомневайтесь в моем прогнозе, как я не сомневаюсь в вашем профессионализме. Я, конечно, переживал, ведь от моих прогнозов и моих решений зависели люди.
Человеческая жизнь, жизнь Федора. Потом, когда я пошел к Антарктиде, я шел, когда мне передал, сказал, что надо идти в Антарктиду, чтобы обойти грозовой фронт. А я внизу смотрю, то океан бушующий, потом айсберги, потом смотрю уже лед, белые. А мне все говорят, тяни, еще надо часа 2. Что такое 2 часа? Ну, то, что скорость большая, то 2 часа выждать очень много. Федор, слышишь меня? Слышишь? Оскар, ты меня слышишь? Федор, не слышу тебя. По спутниковому телефону ничего не разобрать, сигнал не проходит. Приходится обмениваться СМС, которые идут предательски долго. Готовлюсь к работе с гелием. Как идет холодный фронт. Я не смог перелететь его, но он прошел через меня. Ты прошел задний край фронта. Сейчас он под тобой. Потоки струйных течений разделялись вот так. Одно течение уносило шар в Индийский океан обратно, второе уносило на Тасманию. Выйти на континент нужно было очень узкий коридор, узкий это 100 метров. И какое-то определенное количество часов он должен был находиться именно вот здесь. Не спать, не отвлекаться, ни в коем случае не допустить ошибку в пилотировании шара, потому что он бы уже просто не вернулся в Австралию. Это один из секретов Конюхова, который не может повторить больше ни один путешественник. Во время перехода на весельной лодке через Тихий океан в течение полугода он спал всего по 2 часа в сутки, урывками по 15 минут. И смог пройти от континента до континента в 2 раза быстрее мирового рекорда за 160 дней. Федор! И вот после кругосветного перелета Конюхов впервые открывает древний секрет афонских монахов. Ставится тарелка, я работаю с приборами, а в левой руке надо держать ключ. И ты все время сам работаешь. Когда спать так хочешь спать, вот уже потеряешь сознание. Тебе нужно несколько секунд заснуть. И когда ты только засыпаешь, это уже проходит 2-3 секунды, и отпускаешь, и падает ключ. Ты сразу просыпаешься, и это тебе хватает на 20, на 30, а то и на час, и на 2. И так день и ночь, день и ночь, день и ночь. И сна там нет. Вот это и есть сон, называется сон с ключом в руках. Решение стать путешественником Федор Конюхов принял еще в 15 лет, когда в одиночку на рыбацкой лодке переплыл Азовское море. И хоть по возвращении он был наказан отцом, для себя все решил. После школы отучился в мореходке и в армию тоже ушел на флот. Из раза в раз Конюхов соревновался с сильнейшими и побеждал их, как говорится, на их же поле. Не будучи профессиональным альпинистом, он первым среди россиян покорил все 7 высочайших вершин мира. Дважды поднимался на Эверест, став первым священником, зашедшим на такую высоту. Конюхову принадлежит рекорд одиночного перехода на весельной лодке через Атлантику и Тихий океан. Нет ему равных и под парусом. Его достижения в одиночной кругосветке или гонке вокруг Антарктиды на яхте не побиты до сих пор. А еще экспедиции на собачьих упряжках по Гренландии и на верблюдах через Эфиопию, 3 лыжных перехода к Северному полюсу, 1 раз к Южному, а теперь еще и рекорд воздухоплавания, после которого впервые в истории Международная ассоциация аэронавтики признала россиянина пилотом года. Дом Конюхова – живой музей его походов и достижений. Здесь стоит лодка, на которой он переплыл Тихий океан, теперь он в ней спит, кошки с Эвереста и тот самый кислородный баллон, который спас его жизнь во время полета на воздушном шаре. Здесь же памятники в честь мореплавателей, первопроходцев и погибших альпинистов. Каждый раз, отправляясь в свое новое путешествие, Конюхов вспоминает тех, кто так и не вернулся. Вот Стив Фоссет погиб, Наои Мура погиб, там Мичу Ан погиб. Ну, многие все ушли, а я часто задумываюсь так для себя, думаю, как я уйду с этого мира, где и когда и что. Один я остался. Эту четкость, сколько я грехов имею, сколько я их, вот каждую ночь я перебираю все эти четкие. Мои грехи. Чем ты больше живешь, чем ты больше и грехов приобретаешь. Высота 7000 метров, скорость 100 километров в час, температура за бортом -15. Федор, привет!
Ой, как здорово! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ты пролетаешь над нашим домом. Мы тебя хорошо наблюдаем, ты прямо над нашим домом пролетаешь. There he is! He's Над coming нашим out! домом. We Да. can see you, Theodore! Слышишь? It's Dick here, Theodore. Dick here, you look wonderful. Fantastic. Слышишь, Дик Смит тебе кричит. And right over the... Федору Конюхову удалось в прямом смысле слова замкнуть кольцо вокруг Земли. Его шар пролетел над точкой старта, преодолев 35 тысяч километров. Такое не удавалось еще никому. Серега, я тебе тоже очень рада. Ты такой красивый подарок сделал. Спасибо тебе. He's right on track to cross the runway of the airport. Федя, немножко осталось. Немножко. Однако считать полет завершенным еще рано. Приземление воздушного шара – один из самых сложных и опасных этапов полета. Мягко посадить шар весом более 5 тонн – искусство. К тому же в гондоле только один иллюминатор, направленный вверх. Пилот вынужден ориентироваться только по приборам и советам наземной команды. Поэтому шар сопровождает вертолет. Федор, это Оскар. Да, Оскар, слушаю тебя. 133.9. Я был его глазами, я летел параллельно на вертолете, сообщал, сколько метров, ну так примерно, до земли. Мы, конечно, переживали. Шар на тот момент весил порядка 5 тонн. Ветер был при заходе на посадку 26 километров в час, чуть больше 6 метров в секунду. То есть не идеальные погодные условия для посадки, но мы их уже не выбирали, потому что шару надо было приземляться. Для посадки была выбрана пустынная местность вдали от жилых домов и линий электропередачи. До ближайшего города сотни километров. Чтобы посадить воздушный шар, необходимо начать выпускать из него горячий воздух и гелий. Но крайне осторожно, чтобы не упасть камнем вниз. Приготовься к удару. Касание, касание. Подожди чуть-чуть, подожди. Веревку, тяни веревку красную. Дергай клапан. Сейчас посадка будет. Тащит по кустам маленький кустарник. Приготовься к удару, удар. Однако шар никак не останавливается. Удар за ударом. Гондола, словно мячик, снова поднимается над землей. Ветер тянет гигантскую конструкцию по кустам. И тут становится очевидно, что местность не такая безлюдная, как казалось. К шару со всех сторон устремляются несколько автомобилей. Австралийские фермеры, наслышанные об удивительном русском, бросаются на помощь. В тот день я работал в поле. По радио как раз рассказывали о том, что шар должен появиться в наших краях. Мы стали всматриваться в небо, надеясь заметить небольшую точку. И вдруг я увидел его прямо перед собой. Он был такой огромный. Я сел за руль и поехал вслед за ним. Тащит по кустам маленький кустарник. Чисто все. Шар сам просто так не останавливается, его тащат очень долго. Километр он скакал, было 3 касания, на 3-м касании мы его уже остановили. Приготовься к удару, удар. Хорошо, ты клапан срывай. Догнать шар было совсем непросто. Я несся, не разбирая дороги. Пилот, очевидно, пытался использовать кусты, как тормоз, чтобы остановиться, но шар был слишком тяжелый. И тут я увидел волочащуюся по земле веревку и просто наехал на нее колесом. А потом уже привязал канат к машине. Вообще здорово, что я во всем этом поучаствовал. It's absolutely fantastic. He's down. Where's Oscar? I'm Where's here, I'm Oscar? here. Oh, wonderful. Hey, done it. Watch it. You know, it's like... Indeed.
Видите, немножко. Да, удар произошел, я не успел пристегнуться, я не был пристегнут. Как тебе удалось так хорошо пройти аккуратно? Николай Чудотворец. Сент-Николас, help me. Всегда получаешь ты и радость, и в том числе какую-то грусть, потому что проект закрылся, ты жил много-много этим лет. В таком возрасте эти рекорды уже, они особенно меня не трогают. Но я знаю, что они копилки нашей страны. Thank you.